Всем привет, ребята, и вы на моем канале. Сегодня я буду делать реакцию на Сёх. Итак, погнали. It's the dream. Что это такое было? Короче, она Сьюха. Дальше, поехали дальше. Бедный Санс. Ну, она рисует, конечно, красиво, но она Сьюха. Да, Андрюш. Сука, жопа. Долбил, да? Все. Я мороз прибил. Серьезно, да? Ну, он ее, блядь, кувалдой ебанул по бокам, по обоим сторонам. Она должна это... Да, нихуя. Ладно, все, ты ставь машину, короче, и это... Ты где живешь-то? Во-первых, она плохо рисует. Во-вторых, она безграмотная. Пойду. Чё? Ладно, всем пока, ребята. Я пойду отстирывать это.